Что такое? Симбуля. Что? Ты разоспалась, что ли, симбулька моя? Пошли кушать. У меня там курочка для симбульки осталась. Да. Старшие любимуши покушали, уже симбулечки оставили. Да, да. Ой! Вставай, вставай, симбулька. Нюшка, ты чё там? Бомбишь, громишь. Что? Симба, я сладкая. Ты такая сладкая, не знаю, симбулька. Что? Пошли. Или тебе сюда принести вкусняшку? Баловня моя. Пошли? Вняшка-то у нас сидит обычно здесь, ждет, чтоб я ей сюда принесла, да подержала еще тарелочку, королевна моя. Симбулька, вставай давай, ты молодая. Пошли покушаем. Я тебе яичко еще дам вареное. Да, я тебе немножечко отложила. Да, я знаю, что ты любишь, я знаю, Симбулька, все твои предпочтения. Пошли. Что было раньше, курица или яйцо, Симбулька? Что будешь раньше, курочку или яичко? Пошли, вставай, баловня моя, баловнюха. Тик-тик-тика. Пошли, пошли кушать. Бабушка там на заднем фоне хрустишками щелкает, как семечки, сухарики свои грызет. А Симбулька никак сухарики не хочет грызть, да? Скажи, я же не дурочка, скажи. Когда мне тут мяску дают. Пошли, вставай. Пошли, пошли, пошли. Деловуха, ой, деловуха. Симба, ну такая шкодная. Ну пошли, пошли. Деловуша, пошли давай. Симбулька. Баловнюха. Что, Нюшенька, тебе тоже дать курочку? Еще раз дать курочку тебе, да? Да, скажи, у нас уже с бабушкой все переварилось. Пока Симбулька дрыхла, да? Ты моя золото. Ты мое золото. Ну что, ребенок, пойдешь? Или спать будешь еще? А то разоспалась, сишь ты, Симбулька. Такая смешная, сонная. Что? Пошли, мое счастье, пошли, пошли, спускайся. Вот она как спускается. Вот она как спускается. Лапочка моя. Пошли. Пошли, мой котенок. Пошли вкусненькую кушать. Давай, давай, пошли. Айда. Айда, пошли.